all-electric BMW i3 at Brian Jessup BMW. It's 11:30 time, 9:24. So, how many cities do you drive through on your way to work? The first hits pretty much all of them. David Good lives in Fort Coquitlam. He works. Долбоёб, пойдем поможем. Мало ли что там. Давай поможем. Пиздец. Ну ты мудила! Мать ебал! Смотри, что за ебанат, блядь! Смотри. Мать ебал! Маму ебал! Паркуйся. Такое пресса, слово. Что такое слово пресса? Один на слух, воспринимая это слово, написал кресо.